На оперативном совещании в горосполкоме городской голова Александр Син поделился итогами заседания Кабмина, посвященного повышению тарифов на жилищно-коммунальные услуги. Обсуждали также другие актуальные вопросы жизнедеятельности города. Продолжит Артур Туркин. Коммунальные тарифы отличаются по регионам Украины в разы. Такая ситуация непонятна людям, хотя объективные причины существуют. Устаревшее оборудование, разница в количестве потребителей и многое другое, включая теневые схемы увода денег. Обо всем этом говорили в Кабмине. На общем фоне Запорожье выглядит не хуже остальных. Негативно была оценена работа Петриемства в месте энергодар По месту Запорожье не было зауважений. На нашу адресу. Тем не менее, тарифы будут менять. Рабочая группа по ценообразованию готовит пакет предложений, которые будут озвучены уже в самое ближайшее время. Между тем, то, как сейчас организована работа ЖКХ, вызывает справедливые нарекания. Например, кто должен убирать контейнерные площадки за мусоровозами, до сих пор однозначно не решили. Есть районы, в которых мусор не вывозится по несколько дней. В ремонте все говорят, меняли схему перевозок. Городские власти защищают интересы жителей. Якщо ви чотири дні не вивозите сміття, ви робите перерахунок і повертаєте гроші мешканцям цих будинків. У 2012 році году розробити проєкти зниження сістоїмості услуг комунальщиків. А пока думають над тим, як зробити роботу лучше.